Всем привет, друзья! Сегодня показываю камин нашего производства, нашей разработки полностью. Так, ну, это чисто белый камин. Также у нас есть с дизайном камин светлый и темного цвета. Этот можно разукрашивать как вам удобно. Можно занять детей на несколько часов и обеспечить новогоднее настроение всей семье. Давайте вот сейчас я соберу его. И теперь отчаливаем. Так. Вот такой вот у нас белый камин получается. А кстати, с ним можно и ничего и не делать на самом деле. Если у вас дома светлые стены, светлый дизайн, можно оставить в таком виде, просто повесить на него новогоднюю атрибутику, и у вас готов камин дома. Ваш камин, декорация. Всем спасибо.